Вот так вот красиво в середине октября выглядит рожь озимая. Поле зеленое. Под снегом она также останется зеленой. И весной она будет сразу расти. Летом на этом поле росла картошка, ее убрали и посеяли рожь озимую. Видите, какая зеленая, красивая. Весной это поле вспахает, и вся эта биомасса перепахается, будет как биологическое удобрение, корни и зелень. Вообще рожь озимая имеет очень развитую корневую систему, поэтому основное, конечно, все в почве скрывается. Сверху-то она зеленая, но там и очень много корней. Благодаря посевам почва не выветривается, не образуется никакая сухая корка. Почва отличная. Всем рекомендую делать так на своих садовых участках и весной потом просто перепахивать фрезой и все. Лучше удобрение.